Здравствуйте, меня зовут Суханов Георгий, мне 12 лет, и я из Новокузнецка. А когда тебе 13? Только не говори, что в октябре. В сентябре. Слава Богу. Так. Могу спеть песню из репертуара Уитни Хьюстон «I will always love you». Ну, давай попробуем. If I should stay, I will only be in your way. So I'll go where I know I must think of you every instant of the way. And I will always love you. I will always love you. Taking with me, so goodbye, please don't cry, with one no, I'm not wanting your need, and I will always love you. Спасибо, аплодисменты. Георгий, что у вас на русском языке есть? Бумажный змей, взгляни на эту землю с высоты, гори, гори, моя звезда. Давай и... бумажный змей. Давайте. Я вам отказ опускаю бумажного змея. Думает змей, будто сам он сумеет летать. Получаться сумеет, если удастся ему свою нить оборвать. Рвется и зуб на упрямую птицу похожий. Злится на тонкую нить за то, что... Спасибо, спасибо. Георгий, скажи мне, пожалуйста, а есть что-то мужские песни у тебя вдруг, если, ну, неожиданно? Мужчины тоже поют на эстраде, если ты помнишь. Да. У меня есть... Только в микрофон говори. Ну, у меня есть итальянские песни из репертуара Лабертино Лоретти. Например, да? «Джамайка», «О соле мио». И ты так же не улыбаешься, как предыдущие 73 участника. У тебя обаятельная улыбка, ты не можешь это сделать, нет? Ну, под страхом смерти хотя бы. А веселенькая есть что? Ну, только анекдоты, я понял. «Взгляни на эту землю с высоты» Ольги Кормухина. Очень веселая песня. Обхохочешься. Давай попробуем все-таки мужскую песню. Робертино Лоретти, хоть как. Да? Да. На улыбке. Могу спеть «Джамайку» или «О соле мио». Давай «Джамайку», и ты улыбаешься. Если нет, прощаемся. Договорились? Все от тебя зависит. Аплодисменты. Джамайка. Джамайка.
Jamaica. Quando mi sembrava di bruciare sorte il tubo e il sole ardente, sai che mi battevo di settare presso l'acqua di una fonte. Ma come potrò dissettare l'arsura di questo macquare che dalla passione domani sente bruciare. Jamaica, Jamaica, todo sio un giorno per sfuggire la cavotta in eredità. Oggi tu mi vedi ritornare come anima pentita. Спасибо, ты меня не слышишь, я тебя понял. Ничего страшного, будешь лет через 20 начинаешь улыбаться, и все будет хорошо. Спасибо.